Девы, приветствую вас, меня зовут Ева Лехцер, вы на моем канале, и для вас я снимаю ваш второй прогноз на октябрь 2023 года. Посмотрим и проанализируем с вами предстоящий месяц, а также сделаем акцент на тех событиях, которые вам необходимо запланировать, чтобы данный месяц прошел для вас максимально продуктивно и плодотворно. Итак, приступаем с вами к раскладу. Настраивайтесь на совместное чтение арканов. Так, общие энергии месяца. Что вас ожидает в плане работы, финансов, здоровья, личной жизни и совет от карт. Арканы перед вами. Приступаем. Итак, общие энергии месяца. У вас прекрасные карты. Двойка чаш. Двойка чаш — это любовь, это радость, это гармония, это кооперация. Для кого-то это вопросы примирения. И будь то вопросы личных отношений, дружеских, деловых или просто социальных. Это, в принципе, кооперация, это коммуникация, это ситуация, когда вы с кем-то заключаете какие-то договора, оформляете сделки или просто организовываете новое сотрудничество. Ну, по принципу, вы нашли себе тренера, с которым вы заключаете какой-то договор, покупаете абонемент и проходите плановую программу тренировок. Но, конечно же, в первую очередь двойка чаш у нас делает акцент на вопросах личной жизни. Но, тем не менее, мы с вами перепроверим, о чем здесь будет идти информация в целом. Итак, двойка чаш и верховная жрица. Здесь будут отношения, которые вы не захотите афишировать, кто-то, может быть, будет скрывать, кто-то просто не будет приподнимать завесу происходящего, а для кого-то это просто скрывать какую-то вот новую кооперацию, новые возможности. В особенности, повторюсь, не зря говорила про тренера, смотрите, дно колоды, падает аркан сила. То есть это желание скрывать пока ваше начинание до достижения результата, когда уже будет, так сказать, что показать, чем похвастаться и как себя позиционировать. Если же смотреть данную раскладку карт с точки зрения вопросов работы, у вас здесь падает аркан башня. Башня в этой колоде — это не совсем прям уж такое крушение как таковое. Это как вопросы падения. Да, могут быть осечки, могут быть ошибки, могут быть какие-то недочеты, для кого-то увольнение или продажа бизнеса. Но и для кого-то это, знаете, как минусы, которые станут плюсами. Поэтому давайте смотреть и анализировать, о чем же здесь конкретно идет речь. Для тех, кто у нас на текущем этапе не работает и работать не может. Башня и император. Во-первых, это желание построить свою какую-то структуру. Это может бизнес быть на дому, то есть вы делаете там, неважно, какие-то поделки или что-то еще. Это может быть бизнес в сфере недвижимости или оказание частных услуг на дому. То есть будь то клининг, приготовление пищи или, может быть, присмотр за детьми. Потому что здесь то, что вам казалось по башне, может быть, вас недостойным, или, знаете, как работа, которая низкооплачиваема, или для вас, в принципе, знаете, как, ниже плинтуса, да, но по факту для вас это станет спасением и раскрытием новых возможностей, раскрытием вашего потенциала. Поэтому, тут изменение взглядов в первую очередь. И если смотреть ситуацию для тех, кто является соискателем, башня и сила. Это ситуация, когда вам, допустим, отказали работодатели по принципу нехватка опыта, навыков, знаний, и вы этот минус, этот отказ не примете, знаете, как какую-то обиду, а вы действительно начнете работать над собой и прикладывать максимум усилий, чтобы изменить эту ситуацию и кардинальным образом преломить ход событий и вещей. Если же смотреть в рамках месяца, то по рыцарю жезлов это еще быть в статусе соискателя, трудоустройства пока нет, но уже идет активное понимание процессов, как исправить либо иные ошибки. Если вы у нас являетесь наемным сотрудником, башня и рыцарь мечей. В худшем случае это увольнение через конфликт. Увольнение для кого-то через сокращение штатов. А второй момент, здесь может быть просто отсутствие вашей работы как таковой, потому что по рыцарю мечей это может быть какая-то для вас экстренная, из ряда вон выходящая ситуация. Как вариант. Может, вам нужно будет взять отпуск за свой счет, смотреть за родителями, или вы можете приболеть. То есть как резкое какое-то изменение ваших планов, целей, ваших задач. Как следствие, вы будете отсутствовать на работе в этот период.
Если же рассматривать ситуацию для тех, кто владеет собственным делом, то башня и 8 жезлов. Это перемещаться, то есть это искать новый офис, это искать для себя, не знаю, может быть, новые склады, новую структуру создавать. Потому что 8 жезлов – это карта скорости и карта кардинальных перемен. То, что касается вопросов бизнеса, предвкушаю ваши вопросы в комментариях. Могу сказать, здесь все стабильно, ровно, спокойно, поэтому ни о каком банкротстве здесь речь не идет. Это как вопросы или расширения, открытия новых филиалов, или, повторюсь, перемещения мощностей вашего предприятия локационно в какие-то другие места. Смотрим вопросы финансов. У вас здесь падает 7 мечей. Посмотрите на этот аркан. 7 мечей – это, конечно же, нелегальный доход, нелегальный заработок, который вы будете пытаться легализовать. И это для тех, для кого актуальна эта информация. Для всех остальных этот аркан, который вас призывает быть крайне бдительными с вашими финансами, потому что вы можете стать жертвой вора, мошенника, афериста. Поэтому любые какие-то нововведения, вклады в новые структуры, инвестиции, это все, знаете, нужно смотреть через призму объективности, актуальности. То есть собирайте максимум информации по тем либо иным людям, новым проектам, чтобы понять и проверить, то есть не будет ли обмана в этом вопросе, в этой ситуации в целом. Еще, как показывают арканы, как рекомендация больше здесь уже идет. Если вы открыли какое-то дело, то вам не рекомендовано зарабатывать нелегально, иначе эта ситуация все равно вскроется, и для вас это может быть чревато большими штрафами, и в таком случае это будет прикрытие вашей деятельности. И если смотреть вопросы здоровья, падает аркан Дурак. Дурак, с одной стороны, это карта зачатия, деторождения, то есть в этом вопросе, конечно, аркан позитивен. Во всех остальных это аркан халатного отношения к своему самочувствию. Когда вы чувствуете недомогание, но вы переносите его на ногах. Ситуация, когда, там небольшая температура, ничего страшного, пройдет. Вот этого делать не стоит, потому что действительно можете усугубить текущее положение вещей. И, кстати, я не знаю, что там такое в октябре намечается, но это уже, по-моему, 3-й или 4-й знак, у которого на вопросы здоровья падают вопросы респираторных заболеваний от детей. Не знаю, по какой причине, но в основном во всех остальных раскладах там была карта пажа чаш или 6 чаш. То есть это могут быть как ротовирусные инфекции или просто респираторные заболевания, которые переносят дети. Поэтому здесь, пожалуйста, берегите свой иммунитет, заботьтесь об этом заранее, поднимайте свой иммунитет, насколько это возможно. Ну и, конечно же, береженого Бог бережет. То есть старайтесь соблюдать здесь дистанцию, если детки больные. Смотрим. Вопрос личной жизни. У вас здесь ложится паж мечей. Это карта недоверия. Это желание прояснить, кто здесь является обидчиком и, конечно же, наказать, дать ответку. Будем просматривать, о чем говорит этот аркан для вас, для различных категорий населения. В первую очередь посмотрим для тех, кто у нас свободен, что у вас здесь на повестке дня. Так, для тех, кто у нас свободен, паж мечей, умеренность. Здесь нет новых знакомств, но здесь будут вопросы самокопания. То есть, что происходит не так? Почему вы не можете построить какие-то плодотворные взаимоотношения, длительные взаимоотношения? Что вам нужно в себе проработать? Как поменять ситуацию? Или где искать эти знакомства, это партнерство? То есть, это то, чем вы будете обеспокоены или озадачены в рамках этого месяца. Для тех же, кто у нас состоит в любовных треугольниках, паж мечей и маг, это попытки докопаться до истины. А не водят ли вас за нос? А не одурачивают ли вас? А действительно ли все так, как вам говорят, как вам показывают, позиционируют, это как вам обещают? То есть здесь будут попытки проверить партнера на чувства, проверить ваши отношения на долгосрочную перспективу. То есть каково может быть развитие. Если смотреть ситуацию для тех, кто в стабильных союзах, то паж мечей и королева чаш – это попытки прояснить, проверить, во-первых, нет ли у вашего партнера или партнерши какого-то флирта, увлечений, потому что в одну колоду здесь ложится аркан влюбленный. Это первый момент. А второй аспект – это не тратит ли ваша вторая половина уж чересчур много ресурсов на какие-то свои удовольствия, а вы себе во многом отказываете. То есть могут быть такие спорные моменты, которые вы здесь захотите прояснить. Если смотреть рекомендации от карт, у вас здесь ложится 9 жезлов. 9 жезлов – это отстаивать
свои права, свои цели, свои идеи, свои задачи, это защищаться. Но в данном случае, если мы видим по этим арканам, это лучшей защитой является нападение. То есть предвидеть, предугадать какие-то события и действовать первым. Это то, что вам необходимо будет сделать. Посмотрим, конечно же, неожиданность периода. О чем здесь будет идти речь? Итак, неожиданность периода. Гора, тучи, прям пошло, гроб, крест. Что могу сказать? Это завершение для вас сложных процессов, потому что гора — это были проблемы, из-за которых вы очень сильно переживали. Крест, гроб, все, они отошли, ну, умерли, я не знаю, как по-другому сказать. Все, их нет. Что же будет здесь? Ребенок, сердце и звезда. Это реализация целей, мечты, надежды, идеи. Это для кого-то новое плодотворное начинание, для кого-то это новый романтический период, потому что и укрепление отношений или повышенное внимание к вам. Ну а в целом это наконец-то уходят преграды для каких-то новых проектов и для достижения вашей мечты. Поэтому месяц для вас прекрасен, плодотворен. Мы так это все и закроем. Ну а вы, пожалуйста, как всегда, по прошествии периода, дайте знать, напишите, как отозвалась для вас информация, является ли она для вас актуальной, ну и в принципе, какие события у вас произойдут. Буду вам крайне признательна за такую коммуникацию. Вас благодарю за просмотр, за то, что остаетесь со мной, за ваши лайки, комментарии, донаты, за ваши подписки. Это все помогает развитию канала. Тех, кто еще не подписался на канал, обязательно это сделайте, и вы будете в курсе всех видео, которые меняют вашу жизнь к лучшему.